Меня зовут Мішаня. Я нигде не учусь. Люблю кататися, гуляти і читати. Міша, він був. У минулій програмі у цій же рубриці і він програв. І тому тепер він веде цю програму і шукає людини з ким поспорити. І от сьогодні я хочу задаться вопросом, що лучше література или кіно. Главное, я говорю, не убиться до того, як я туди доїду. Как вы думаете, что лучше, литература или кино? Литература, конечно, богаче. Литература. Литература. Литература, наверное. Я уважаю же литературу. Ну, всегда так было, там, книги, кладезь, знаний. Я издатель, литература супер. И вообще, вы молодцы. Литература. Для развития все-таки лучше читать. Здравствуй. Прости, что отвлекаю. <сосы> э, вот я смотрю, ты в кино собрался, да? На кофе не хочешь пойти? На Джанейл. Знаешь, что Дженейр это литературное произведение? Ну, может быть, это как бы, но я не ну, смотреть фильм. Как ты считаешь, что лучше, литература или кино? Кино. Если бы не было литературного произведения, ты бы не пошел бы смотреть фильм. Да какая разница, фильм же сняли, очень хороший фильм, как я вот прочитал. Там 3D-эффекты, прекрасные персонажи, костюмы, ну, не рассказывай. Хорошо, а как насчет того, что литература развивает воображение человека духовно? Кино лучше, ты мне не докажешь. Вот! Давай я тебе докажу. Ну как это? Ну давай пять, и я тебе докажу. Тебе пять. Проведем ряд экспериментов, по результату которых мы определим, что больше нравится людям. Если все-таки кино, ты победил. Если литература, я победил. Ну а на что спорим? Спорим на желание. Ну давай только в мерах разумного. Тогда я согласен. Да. Все, поехали. Глупую ерунду в мерах разумного. В поехали. Мы с тобой сейчас придумаем... Четыре вопроса. Два из кино, два из литературы. Ага. Э, Какие-то цитаты. Ну, давай. Мы будем спрашивать у людей. Если знает кино, значит, побеждаешь ты. Знает больше литературу, побеждай я. Ну, давай тогда, если из кино, давай, может быть, возьмем что-то из бриллиантовой руки. Хорошо. Вот там подскользнулся, упал, лочнулся гипс, да, допустим. И... Да, и второе, например, какую э, железо, не, отрият не отрият кассы. Кассы. Да, Давай отлично. вот это возьмем. Из да. литературы. А Давайте со школьной программы. Не, не будем заморачиваться, смотри. Пушкина возьмем, дядя Пушкина. Дядя Пушкина. И отличного, хорошего человека, Вильяма Шекспира, не менее известного. Ага. Ну давай, быть или не быть. Вот быть что или не знает. быть. И. Вот, у Лукоморья дуб, И... дуб зеленый, дуб золотая. Дуб Цепь? Дуб на дуб. Дуб. Отлично. А ты говоришь книги не читаешь. Все, молодец. Пошел, держи. Хорошо. А ты желай мне удачи. Ждать буду тебя здесь. Ни пуха, ни пера. Черт. Вам э, знакома фраза подскользнулся, упал, очнулся гипс? Да, знакома. А откуда она? Из фильма Бриллиантовая рука. Желаю, честно, пожалуйста, а очень... Капюшон снять, он так очень страшный. Капюшон очень... Капюшон Вопрос важный. минут Киева, а, одну секундочку. Они не... Киева наверное, не ждешь. От него прям бегут. Мальчик, иди сюда. Стой, стой. Вот ты, ты нужен. Парень явно не хочет проигрывать. Ты железо. Не отходя от кассы. Макдональдс. Макдональдс, да. отлично. Макдональдс. Макдональдс, Ой, кажется. Не отходя, оказывается, Макдональдс. А быть или не быть? Мама говорит. Маме перезвонишь? Нет, говорит. Где мама такой говорит? Да. А мама откуда взяла эту фразу? От папы. От папы, я понял. Все, иди учись в школу. Где мне посмотреть? Где? Что? В Макдональдс. Я не понимаю. Из какого фильма? Из какого? Бриллиантовая рука. Бриллиантовая рука здесь. И последний вопросик. У лукоморья дуб зеленый. Знакома фраза? Пушкин написал. Пушкин написал стих. Умничка, молодец, видно, человек читает. Хорошая девчоночка. Один вопрос вам, вернее, два. О, вон, к строителям подошел. Не отходя от кассы, вам знакома? Нет, А вам знакома фраза? Куй железо, не отходя от кассы. Нет? И вам не знакома. Не смогли они дать ответ на этот вопрос. Ну, это Пушкин уже написал. Вот, смотрите, рыженькая какая хорошенькая. Быть или не быть? Э, Молодец, знает, отвечает на вопросики. Фраза «быть или не быть»? Известно. А где вы ее слышали? Песня. Какой? Алый Пугачевой. Алы Пугачевой. Понятно. А вот такая вот лукоморья, дуб зеленый, золотая цепь на дубе том. Ну да. А кто это может быть написал? Лермонтов. Лермонтов написал. Спасибо, девушка, удачно догоняйте подружку. Надо менять локацию. Литература больше заработала, Ты мне что? кажется, что кино. И куда мы с тобой едем? Мы с тобой едем сейчас в парк, сыграем с людьми в игру. И в чем же она заключается? Ну, я тебя переодену в двух персонажей: один литературный герой, второй герой кино. Ага. И будем подходить к людям и спрашивать. Все понятно? Без проблем. Давай в парк. Поехали. Попробуем сделать казака в акулу. Да это ж я, акула, кузнец. Акула. Так, ну Шо? что, пойдем, дружочек. Микрофон забыл. Сейчас мы узнаем, что же лучше, литература или кино? Литература! литература! Так и на кого литературного персонажа похож этот молодой человек? Разве литературный фокус? Скажите нам, пожалуйста. Ой, не знаю, мальчики, я так растерялась. Я не помню. Тарас Бульба? Сын, сын Тараса Бульба. Никто не знает, никто не знает. А, ну не понял, как звали. Да. Давай опять. Спасибо, девочки. Гоголевский персонаж, мы сразу даем подсказочку. все там в девочку. Покула. Вот да, молодец, давай пять. Вакула Кузнец. Точно, спасибо огромное. За черевичками летал. Не помню. Ну что, казак, согласен, что литература решает? Да ладно тебе, тут подумай сам, мы с такими подсказками подходили уже к ним. Кузнец там, Вакула, понятно, что каждый скажет, даже пятилетний мой племянник тебе скажет. Хорошо. Смотрите, что? Давай посмотрим киношного нашего персонажа. Хорошо, у тебя есть костюм? У меня, конечно, есть костюм. Какой? Ах. Похож? Ну, такое, да, не... Ты мне усики нарисуй. Нормально, пойдем. Поехали? Поехали. Готов? Давай! Что это за персонаж? Чарли, Кто Чарли, Чапли. Чарли Чаплин. Чарли. Чарли. Блин! На Микки Маус. Не, на Чарли Чаплин. <с Чарли Чаплин. Чарли Чаплин. Чаплин? Чарли Чаплин, может? Так и делается. Чарли Чаплин, давай! Что это за персонаж? Чарльз. Чарльз? Какой Чарльз? Спенсер Чаплин. Вот видишь, Миша, ты проиграл. Чарли Чаплин угадывал каждый встречный. Значит, кино узнают побольше. Я не согласен. Вообще, категорически. Я не буду ничего говорить. У нас один-один. Да. Смотри, ты мне два желания загадывал, да? Теперь давай я... Э, не желание, а задание. Давай я тебе сейчас одно задание загадаю. Там и решим, кто победил. Серьезно. Смотри, очень легкое. Сейчас ты идешь в парк. Идешь в парк. Ты будешь предлагать девушкам, как провести вечер. Одной ты будешь говорить, пойдем со мной в кино, а другой будешь говорить, вот у меня есть абонементик в библиотеку. Давай сходим в библиотеку. Если хоть одна согласится с... пойти со мной в библиотеку, я на ней женюсь, друзья. Девушка, здравствуйте. В кино приглашать. Пойдемте в кино. Идемте. Ты смотри, согласилась. Девушка, пойдемте в кино. Хорошо. Виша ловилась. Простите, пожалуйста, девушки, не хотите в библиотеку сходить? Не, постиг. Нет? Нет. Жаль. А я говорил, что в кино интереснее. Кто? Какая девушка пойдет в библиотеку? Ну, по-моему, все ясно. В кино согласились идти две целых две барышни, а библиотеку не одна. По-моему, ежу понятно, что я победил. Ну что, Чарли, ты и твое кино победили? кино! Спорили мы с тобой, если я правильно помню, на желание. То есть ты проиграл, ты должен исполнить мое желание. Ты смотрел фильм «Кинзадза»? Конечно. Вот тебе колокольчик, Держи, держи, не стесняйся. Ты я что? Думаю, ты уже улавливаешь вот моих мыслей. Конечно, я даже знаю, куда мне его одеть. В нос. Садишься под метро и делаешь вот так вот. Ку. У. Ку. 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 Ку.